Эра пиратства в Карибском море охватывает период с рубежа 16-17 веков до 1720-х годов и является составной частью так называемого периода накопления первоначального капитала. Именно в этот период происходило накопление, перераспределение богатств, наличных денег и товаров между участниками колонизации Америки. Однако все начиналось с испанского золота. С открытия Христофором Колумбом Америки мореплаватели, которые по преимуществу были испанцами, сумели завладеть богатствами Нового Света, параллельно признавая захваченные земли владениями короны. Серебро, золото, сокровища ацтеков и инков постоянно грабились или добывались более мирными способами. В этой деятельности кастильцев активно поддерживала католическая церковь, имеющая свою часть дивидендов с этих предприятий, а также распространяющая свое влияние на новый континент и острова. Со временем здесь образовались настоящие города вдоль морских путей и мест добычи, а богатства целыми конвоями груженных испанских судов стекались на родину. Другие страны, по преимуществу Франция, Голландия и Англия, тоже заинтересованы в этих ресурсах, однако не успевшие поучаствовать в разделе источников дохода и не способные использовать собственные вооруженные силы, нанимали каперов. Каперы, или на французский манер флебустьеры, представляют собой вольных моряков-капитанов или арматоров, судовладельцев, которые либо сами становились каперами, либо нанимали каперов для управления их судами. Они заключали комиссию «Letters of Marque» с каким-либо государством, что давало им официальное разрешение грабить и захватывать суда и колонии противника. Разумеется, обычно это была Испания. Сбывать награбленное и торговать в колониях в обмен на долю добычи. Державы порой сами снаряжали флебустьеров, обеспечивали им корабли, припасы и экипажи. Их также спонсировали предприниматели Старого Света, порой организовывающие целые военные экспедиции, содержащие настоящие флотилии каперов. Нередко эти же авантюристы превращались в обычных пиратов, меняли каперское подданство или брали сразу несколько под разными именами. Они набирали экипажи из самых разных людей, нередко, особенно во времена войн колониальных держав, их пополняли беглые матросы, а позже те же матросы, уволенные в отставку. Когда эти войны заканчивались, на борт брались бывшие рабы, беглые преступники, разорившиеся крестьяне, дельцы и даже те, кто просто хотел пожить фривольно или надеялся хорошо заработать. Почему ты решил, что достоин ходить на черные жемчужины? Я еще ни разу в плавание не ходил. Поглядеть хочу на белый свет, пока не стар. Идет. Поставь крестик. Следующий. Жена сбежала, прихватив пса. Я уже месяц в запоем. И мне глубоко наплевать, умру я или буду жить. Прекрасно. Следующий. На одну ногу хром и без руки. Беру дозорным на мачте. Я знаю, чего я хочу. Следующий. Я с самых малых лет мечтал бороздить океан до смерти. Мечты сбываются. Ставь подпись. Вот спасибо. Первыми после испанцев на Карибы прибыли французы. Еще в середине 16 века такие известные флебустьеры, как Жан Анго, Франсуа Леклерк по прозвищу «Деревянная нога» или ангел-разрушитель Жак де Сор разоряли испанские города и суда в Новом Свете. Однако настоящая популярность каперства пришла вместе с англичанином сэром Фрэнсисом Дрейком, который совершил две крупные экспедиции в 1570-х годах, разграбив многие испанские владения Вест-Индии, на Панамском перешейке и западной части Южной Америки. Он вернул своим инвесторам доход в 4900%, а короне – сумму в 2 раза превышающую размер ежегодного дохода английского королевства. Был признан национальным героем и удостоен рыцарского звания. И все же Испания продолжала сохранять контроль над необходимыми атлантическими торговыми путями. Но после поражения непобедимой армады и выселения французского и особенно голландского флотов, отрывающих Испанию от контроля за колониями, флебустьерство и пиратство развернулось в полном объеме.
Вот как выглядел пират, собирающийся напасть на корабль. Вооруженный до зубов, чрезмерно вооруженный. У него 2 кремниевых пистолета, скорее всего, у него 2 сабли и, вероятно, в карманах гранаты, чтобы потом бросить их на палубу и устроить настоящий ужас. На нем куртка, намазанная смолой или дегтем, что давало дополнительную защиту от холодного оружия. Вот видите, это весьма неплохо защищает его. Как ты себя чувствуешь в этой одежде? Знаете, очень неудобно, жарко и тяжело. Они были настоящими хорошо обученными террористами. Это были не совсем приятные в общении люди. Они прекрасно умели обращаться со своим оружием, были меткими стрелками, отлично владели саблями. Они были страшной и наводящей ужас группой людей. Согласно записям голландских навигационных компаний, за период с 1621 по 1936 годы каперы Нидерландской Вест-Индской компании захватили в американских водах 547 испанских и португальских судов, получив прибыль в 6-кратном размере от вложений. Однако с 1640-х годов с усилением английского флота союз провинций начинает терять свое значение в этой борьбе. Может быть... Что? Может, это корабль-призрак? Одновременно с этим пираты и флибустеры захватывают остров Тартугу, где образовывают своеобразную свободную республику Берегового Братства, коалицию пиратов и каперов, которая пользовалась покровительством Франции и Англии. Захвату также подвергается значительная часть острова Гаити. В 1656 году, после рейда испанцев, столица братства с позволения английской короны переехала в Порт-Рояль, ставшего самым космополитическим городом на Земле. Меня зовут Морин Доуи, я из Порт-Роял, но мой дедушка был кубинцем. Мой дедушка родом из Ирландии. Моя мать с Ямайки, отец англичанин. Мой отец родом из Восточной Африки, а мать родом то ли из Шотландии, то ли из Германии. По мнению Джона Бриджеса, награбленная корсарами и флибустерами добыча была главным источником того богатства, которое в течение длительного периода времени делало Ямайку ведущей британской колонией. Однако, куда же уходили эти богатства в конечном итоге? Историк Виктор Губарев пишет: В золотые годы флибустерства на Ямайке вся торговля там была подчинена единственной целью – перекачать деньги из пиратских карманов в кошельки ловких дельцов. Город Порт-Роял, в котором базировались корабли флибустеров, превратился в радиоскупщиков награбленного, ростовщиков, трактирщиков, содержателей притонов и публичных домов. Современник Александр Эксквемелин был свидетелем того, как отдельные флибустеры проматывали за ночь 2-3 тысячи пиастров, всю свою долю добычи. Только отдельные, наиболее расчетливые пираты смогли обогатиться за счет морского разбоя и вложить деньги в бизнес и недвижимость. У губернатора Тартуги и Сен-Доменго де Ажерони рассказывают, что иногда он брал у флибустеров деньги в обмен на векселя, которые оплачивались во Франции. Это позволяло пиратам возвращаться на родину вполне добропорядочными буржуа, поскольку никто не знал тайну происхождения их состояния. Однако самыми богатыми людьми становились те, кто нередко даже и не участвовал в захвате добычи. Это были европейские ростовщики, которые сужали суды в среднем под 50%, спонсоры и особенно стоящие у власти маклерки, торговые посредники. Тот же Эксквемелин рассказывает, что когда летом 1666 года флибустеры захватили испанский корабль с добычей, состоявший из 120 тысяч фунтов какао, 40 тысяч пиастров в монете и 10 тысяч пиастров в драгоценностях, они отослали его на Тартугу. Губернатор Тартуги де Ажерон приобрел этот приз за 20-ю часть его стоимости, а какао велел перенести на свои личные склады. А когда в июне 1994 года французские корсары под командованием губернатора
Достаточно сказать, что захваченного хватило на то, чтобы обогатить изрядное число флибустеров и обитателей побережья, а Дюкас и его офицеры сколотили такие огромные состояния, что им могли бы позавидовать даже самые богатые люди Европы. Многие новоявленные богачи вкладывали свои средства в плантации или торговлю, а также везли их в Старый Свет, забывая о каперстве. Кроме того, средства отходили и в пользу метрополии. За не самый успешный 1666 год ямайские власти официально переправили в метрополию 50 тысяч фунтов стерлингов в качестве 10-й и 15-й частей пиратской добычи, присчитавшиеся по закону королю и лорду-адмиралу. Примечательно, что столько же Карл II Стюарт ежегодно получал от всех своих коронных земель. Наиболее крупные пиратские акции были осуществлены флибустерами Ямайки в 1662-71 годах, важнейшим из которых стало разорение Панамы англичанином Генри Морганом, ставшего впоследствии губернатором острова. Официальный Лондон, как и другие столицы, хотя и получал свою долю пиратской добычи, опасаясь ухудшения отношений и обвинений в военной деятельности, открыто не признавал законность антииспанских акций Вест-Индии. Так, например, в апреле 1963 года Карл II заверил испанское правительство, что он крайне недоволен грабежом Сантьяго-де-Кубы, при этом продолжая покровительствовать братству. Однако с наступлением войны Аугсбургской лиги ситуация начала меняться. Противостояние метрополии привело к столкновениям флибустеров. Кроме того, сами флибустеры начали делаться неудобными не только для испанцев, но и для французов и англичан, которые теперь, ввиду собственных колониальных интересов на Карибах и в Америке, начали настраиваться враждебно против чисто разбойничьих элементов, которыми были флибустеры и пираты. Теперь вам все понятно, Сильвия? Если вы придете сюда поодиночке, я закую вас в кандалы и предам справедливому суду. Если же нет, то запомните, меня зовут капитан Смолет. И я всех отправлю на виселицу. В дополнение к этому, в 1692 году Порт-Рояль был затоплен в результате землетрясения. Последним крупным и самым прибыльным предприятием флибустеров было разграбление Картахены в 1997 году, после чего государства начали отказывать в каперских патентах, усиливая присутствие собственных военно-морских сил, а каперы стали пополнять ряды обычных пиратов, многие из которых покидали архипелаг ради грабежа набирающих обороты индийских, африканских и североамериканских торговых путей, что привело к расцвету пиратства как глобального явления. Путь к богатству в Карибском бассейне в будущем лежал через мирную торговлю, выращивание табака, риса и сахара и контрабанду. Пиратство в Карибском бассейне становилось не столь выгодным и слишком опасным, хотя оно еще успело пережить краткий подъем после Утрехтского мира 1713 года, когда без работы оказались многие капитаны и тысячи умеющих воевать моряков. Наш противник! Разобьем его! Переговоры? В 1718 году английский офицер Вудс Роджерс прибыл в Нассау, где располагался последний оплот пиратства на Карибах в виде республики пиратов, и объявил о королевском помиловании. За период с 18 по 22 года 18 столетия с усилением охоты на пиратов было казнено около 5000 человек. Еще больше отозвалось на призыв о помиловании и покончилось с преступной деятельностью, что окончательно завершило эру пиратства в Карибском бассейне. Как заключает Виктор Губарев, можно констатировать, что деятельность голландских, английских и французских корсаров и флибустеров в водах Испанской Америки в 17-м, мы добавим и в начале 18 века, способствовала разорению одних собственников, жертв пиратских нападений и обогащению других, пайщиков, непосредственных участников экспедиций, скупщиков награбленной добычи и прочих.
Процветать и иметь легальное основание столь специфический вид частного предпринимательства мог лишь в период, когда отсутствовали нормальные условия для свободного мореплавания и свободной торговли, как ввиду частых морских и колониальных войн, так и ввиду силы жесткой монополизации заморской торговли. К концу 17 столетия с появлением в Вест-Индии неиспанских колоний и увеличением объемов навигации и торговли от морского разбоя стали страдать все метрополии. Поэтому правительства к началу 18 века решительно отказались от поддержки несанкционированного морского разбоя, что и привело к его упадку. Капиталы были накоплены, а ресурсы в виде товаров, морских путей и земли перераспределены. The first land we sighted was called the Dodman. Next Rame had off Plymouth, off Portsmouth the Whites. We sailed by Beachy, by Fairlight and Dover, and then we bore up for the Southbourne Lights. We'll rant and we'll roar like true British sailors. We'll rant and we'll roar all on the South Seas until we strike soundings in the Channel of Old England. From Ushant to Scilly is 35 leagues. Then the signal was made for the Grand Fleet to anchor, and all in the Downs that night for to lie. Let go your shank painter, let go your cat stopper, haul up your clue garnets, let tanks and ships fly. We'll rant and we'll roar like true British sailors. We'll rant and we'll roar all on the South Seas until we strike soundings in the Channel of Old England. From Ushant to Scilly is 35 leagues. Now let every man drink off his full bumper, and let every man drink off his full glass. We'll drink and be jolly and to drown melancholy, and here's to the health of its true-hearted lass. We'll rant and we'll roar like true British sailors. We'll rant and we'll roar all on the South Seas until we strike soundings in the Channel of Old England. From Ushant to Scilly is 35 leagues.